Альбину, что она дала мне этот пробаланс. Я буквально дала там сначала одну таблетку, но я как бы, не знаю, чтобы много-то не давала ей одну таблетку, через час еще одну таблетку, вот так, как она мне сказала, там буквально мы 3-4 таблетки выпили, на следующий день у меня ребенок просыпается без температуры, без кашля, то есть мы на корню все это убрали вообще. Я, конечно, была в восторге. Плюс у нас нет этого аллергического кашля. Кашель был постоянно с рождения, там, 2-месячный ребенок, она у меня кашляла, прям закашливалась, было очень страшно. И вот сейчас у нас кашля вообще нет кашля. Да, у нас еще остались какие-то следы на коже, то есть, потому что все равно я потихоньку начинаю вводить все вот эти запретные продукты, чтобы у нее организм-то в одночасье потом все это не принял на себя. А сейчас вот у нас нет кашля, и практически уже вот все следы исчезли. И мы не сидели на больничном вообще осенью. Вообще не ходили на больничный. А пили что? Вот персик. Сначала пробаланс, который там горсточку мне дала Альбина, вот мы им как бы вышли вот из этого состояния, чтобы не сесть опять на больничный. Потом, когда я уже как зарегистрировалась, то есть пришел продукт, мы начали пить алоэ вера и пробаланс. То есть мы их уже сейчас пьем постоянно, каждый день, причем пьем их с удовольствием. Альбине рассказывала, у меня ребенок она просто берет этот пробаланс и жует его во рту. Жует и запивает. Я вообще в шоке была. Хотя мне как бы не очень-то приятно там жевать его, там что это. Она прям жует, а персик это у нас перед выходом из дома она стоит, ждет уже, когда ей дадут лекарства. Конечно, я прям по ребенку замечаю, что... А еще фастинг вы пьете, да? Фастинг чай, да, пьем. Классно. Единственное, что вот нервная система, вот эта атопический дерматит, она у нас еще не, вот Альбина видела. Бывает вот так, как спичка вспыхивает, начинает нервничать. Вот тут я как бы еще время еще. И А Майндмастер пьете? Нет. Надо. Вы сразу видите результат. Да.